Гуголь-моголь это вкусно, гуголь-моголь это полезно. А еще гуголь-моголь очень быстро. И не слушайте тех, кто кричит: «Караул! Сальмонеллез, вы все умрете!» Да, умрем когда-нибудь, но не сегодня и не от яйца. Но все-таки тот, кто обеспокоен этим вопросом, хочу сказать, что куриное яйцо внутри, именно куриное яйцо внутри стерильное. Поэтому в качестве дезинфекции достаточно будет помыть яйцо обычным хозяйственным мылом. Поэтому можете кушать преспокойно как сырое яйцо, так и различные блюда из него, особо не переживая за свое здоровье. Сегодня буду готовить двойную порцию гоголь-моголя, поэтому нам понадобится всего-навсего небольшая чашечка, 2 желтка, ну и само собой разумеется 2 столовые ложки сахара, а также миксер с одним венчиком. Ну, просто так удобнее взбивать. Для маленьких порций вот 1 чашка и 1 венчик. Итак, поехали. Желтки, сахар. Взбиваем ориентировочно минут 5. Нам нужно добиться того, чтобы разбился сахар и побелел желток. Шняга. Все, вкуснейший чудо-десерт готов. Ставьте лайки, кому понравилось, кому нет, говорите почему. До новых встреч и всем приятного аппетита. Пока.